Всем привет, с вами Макс Дон, и сегодня мы будем крафтить костер. Итак, для этого нам нужно 5 палок и 1 веревка. Изначально мы срубали пальму и разрубили на части и получили 4 палки. Затем еще, чтобы получить 5-ю палку и уже начинать крафтить. Итак, палки готовы, теперь нам нужна веревка. Теперь начинаем крафт, выкидываем 5 палок. И 1 веревку. Ой, нечаянно выкинул 2, но ничего страшного. И вот у нас получается костер. Ставим его в то место, где его можно поставить. То есть сюда. И поджигаем. Вот у нас костер готов. С вами был Макс Дон. Спасибо за просмотр. Понравилось видео, ставь лайк и подпишись на канал.